Сейчас я расскажу стихотворение Бориса Пастернака За зимки». Открыли дверь, из кухне пара, Катился воздух со двора, И все мгновенно стало старым, Как в детстве, те же вечера. Сухая, тихая погода, На улице, в шагах пяти, Стоит сидя зима у входа И не решается войти. Зима, и все опять впервые, в Седые дали ноября уходят ветлы как слепые. Мерзлый тайник А поперек на голый Как зеркало на подзеркальник Поставлен черный небосвод ним на перекрестке Которое полу занесло Береза со звездой в прическе И смотрится в его стекло Она подозревает в тайне Что чудесами пришите, полна зима на даче крайней Как у нее